героя нашей программы, один на один с Эдуардом Росселем, президент ингушский Руслан Аушев. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, а как в Ингушетии обращаются к уважаемым людям? Но по ингушским обычаям обычно на «ты», и отчество редко употребляется. А к вам как обращаться, господин президент или товарищ генерал? Нет, ко мне обращаются кто по отчеству, а кто просто по имени. Это касается старших и тех, которые являются моими родственниками, которым по обычаю это положено делать. Ситуация, вот, которая произошла на этой неделе в аэропорту ингушском. Как такое возможно, что вы на вверенной вам территории кто-то может распоряжаться и убивать людей? Ну, это продолжение нарушения Конституции и законности в стране Российской Федерации, использование вооруженных сил, которое произошло позавчера, вне тех норм, которые записаны в Конституции, по той необъективной информации привело к тому, что есть жертвы среди тех людей, которые пытались улететь. Если в Екатеринбурге такое произойдет, тоже вам позвонят, скажут, у вас там есть боевики в аэропорту? Вы скажете, что нет. И после этого высадится ОМОН, расстреляет людей. Такое возможно? На месте Руслана Султановича. На месте Руслана Султановича. Я думаю, что тут просто надо, конечно, есть президент, есть правительство, и надо считаться с ними, и надо с ними работать. Залетать в республику без предупреждения президента или представителя правительства нельзя такие вещи делать. Ну, я-то прекрасно понимаю, почему все это делается. С момента ввода войск в Чеченскую республику есть такое желание отдельных чиновников в Москве укусить республику за свою позицию по вот той ситуации на Кавказе. И все время такое недоверие, и любая информация необъективно принимается за чистую монету. И когда мы спрашивали, откуда пошла информация, с МВД почему-то с Северной Осетии. Вот поступила информация, и не проверяя, с таким желанием действительно... То есть Моздок? Нет, не Моздок. Северная Осетия, Владикавказа. У нас очень мало специалистов в национальной политике и могут довести любой регион до вооруженного сопротивления. Ну представьте, вот за год ввода войск в Чеченскую республику просто на территории Ингушетии субъект Российской Федерации, в котором нет никаких проблем с Конституцией, применяются вооруженные силы. Ну давайте, можете позвонить Грачеву вот сейчас и сказать это? Вот телефон работает. Он сейчас в Америке, его не позвонишь. Ну почему? 8, 10, единицы, код Нью-Йорк, Вашингтон, 212, 202. Ну, я могу ему сказать, если Он наберется. спит в это время же. Почему? А вы можете позвонить? Кому? Ну вот ситуация, что вам Вы делать? знаете, я уже 2 суток разбираюсь, не только Грачев, Генштаб, во все, значит, те люди, которые, или те органы, которые имеют маломальское отношение к применению вооруженных сил, ну, странная ситуация. Никто не может разумительный ответ дать. Опять же, беспредел и действительно силовые структуры, которые сегодня под контролем не только президенту, они не подотчетны никому. И одна из слабых мест, я считаю, Конституции и нашего федерального собрания, то, что мы не можем контролировать действия силовых министерств. Тут еще какая ситуация? Хотим мы, не хотим, нравится это кому-то, не нравится, все равно в Российской Федерации у нас существует любимые регионы, нелюбимые регионы. А кто любимые? Любимые народы, нелюбимые народы. А посмотрите в бюджете, какие города финансируются, какие не финансируются. Там все написано любимые. Ну, я уважаю Сочи, мне нравится Сочи, я люблю приезжать на Черное море. Но мне обидно, когда республика создается, ни копейки не давали в прошлое время, когда в 92 году образуя республику, ни одной копейки не дали. А в Сочи, при всем том, что накручено было еще в те годы, и сегодня отдельной строкой по Сочи идут финансирование. Тоже взять, допустим, зону, у нас в прошлом году был эксперимент. Но столько мы натерпелись, сколько мы выдержали вот этого давления, что вот зона экономического благоприятствия, это эксперимент, который, я считаю, удался и показал, что есть мыслящие люди в Российской Федерации, ингушское чудо, так его можно назвать, то, что мы за год построили. И вот нам каждый раз на каждом повороте, вот так не сделайте, мы вам закроем зону, вот не будете, мы вам закроем зону. Имейте свое мнение, мы вам закроем зону и так далее, и так далее. Вот это и есть нелюбимые народы. Видим замечательных людей, которых действительно можно назвать героями. Мне особенно приятно видеть сегодня Руслана Султановича здесь. Я был первым заместителем командующего Туркестанским военным округом. Это замечательный профессионал и замечательный человек. Вопрос к нему такой. Как вы относитесь сейчас к Дудаеву? Имеются ли личные контакты? Спасибо. Ну, с момента ввода войск 11 декабря прошлого года я с Дудаем дважды общался, было 11 декабря, когда нужно было обеспечить проезд чеченской делегации в Владикавказ, когда начинались переговоры, вы помните, войск и шел параллельно переговорный процесс. И второй раз буквально, по-моему, 2 месяца назад. То есть иных контактов у вас Да, больше не нет, было? почему? Потому что я не знаю, где находится, и
Хотя вот по некоторым линиям спецслужб говорят, что я постоянно контактирую, хотя это нетрудно проверить, я весь прослушиваюсь, это не секрет, вдоль и А поперек. кто слушает-то? Ну как, Сегодня. ФСБ, ГРУ, ну сколько там, разведки всех видов. Президента слушают. А как же, слушают. Оставайтесь с нами. Вы тоже говорили, что для Ингушетии большая проблема с экономической свободой. Вас прослушивают, высаживают войска. Объясните мне, что такое суверенитет. Я не думаю, взаимоотношения область, край, республика, они настолько простые, вот как можно с экономической стороны подойти. Как вы относитесь к идее губернизации, которая буквально сейчас ажиотажно включается в программы большинства избирательных блоков? Идея ликвидации Свердловской области, Ингушской республики и создания губерний, как это было в Российской империи, с генерал-губернаторами, назначаемыми президентом, когда все вопросы будут решаться из столицы. Пожалуйста. Я считаю, что это идея, я вот лично и знаю мнение многих президентов республик, что мы против этой идеи, которая выносится и обсуждается. Почему? Потому что большим достоянием истории Российской Федерации в том, что каждый народ, нация, живущая в Российской Федерации, имеет возможность развиваться в том ключе, в котором учитываются ее интересы, обычаи, традиции, национальные особенности. Если всех нас по одну гребенку завести, тогда произойдет, как с развалом Советского Союза, пройдет развал Российской Федерации. В том и ценность нашего мира, нашей планеты, наших всех народов, что есть люди разной национальности, обычаи и культуры. Я хотел бы задать один вопрос. Вот представьте, живет ингуш где-нибудь, допустим, возьмем в той же Америке. Его спросят, а кто у вас президент? Он не скажет. Клинтон, он не скажет. Он скажет, у меня президент Аушев. А когда спросит тоже русский, живущий в Америке, его спросят, кто у тебя президент? Он не скажет, губернатор Свердловской области выходец. Он скажет, у меня президент Ельцин Российской Федерации. Вот это нужно знать. Я считаю, что в республике больше. Почему? Потому что, кроме того, что, допустим, в Свердловской области нет проблем с родным языком. А я, как президент Ингушетии, должен сегодня обеспечить обучение на родном языке. Я должен в культуру закладывать больше средств, в образование больше средств, с учетом того, что люди хотят говорить на своем родном языке, петь свои родные песни, танцевать как и российские песни, так и свои национальные. Поэтому тягот у нас их больше. Ну, кстати, да, это важный вопрос. А все-таки, если провести референдум, допустим, большинство выскажется за то, чтобы деление было территориальное. Я не знаю, где будут высказываться. Конечно. Ну, точка зрения уже ясна. В краях, областях будут говорить об этом, а в республиках будет. И будет два таких полюса, которые надо разбираться. И я еще вот что хотел призвать всех, скорее всего. Вот покойный полиничка Виктор Петрович говорил о том, что нельзя жить, повернув голову назад. Ну, прошли мы этот этап. Да, прошли. Мне тоже не нравится, когда люди, значит, я при всем уважении к казакам, при всем уважении к тому, что было в истории, но когда люди одевают ту форму, которая была в прошлом веке, и одевают те награды, которые никогда не были вручены ему лично, или дед носил, или там отец, или еще кто-то. Я считаю, тоже Да, неправильно. Там сражение, там нарушение, везде самостоятельной конституции. Надо перейти к единому, действительно, правлению губернскому, и тогда будет действительно в стране единство и согласие. Если так рассуждать, то Убрать легче фон, все да. убрать, значит, вести прямое президентское правление, всех построить по стойке смирно. И утром просыпаться, говорит, направо, налево, шагом марш, ложись, подъем и так далее. Еще возможно? легче будет управлять, если так рассуждать. Где вы можете договориться? На каком Компромисс поле? заложен в Конституции, компромисс заложен в том, что мы делегировали часть полномочий центру. И я считаю, что нечего управлять центром, допустим, теми вещами, которые на местах видны. Жизнь на местах происходит. Попытки еще раз в Москве управлять тем же Приморским краем, той же Камчаткой, той же Ингушетией, она приводит к тому, что мы опять развалим то, что развалили в 91 году.